Закладанный низ. Хумор деконгестант. через 30 секунд. Хумор деконгестант. Российская нефтянка на волоске. Решение США за гранью. Северокорейские солдаты в бегах. Главные новости дня на ваших и наших экранах здесь и сейчас. Это программа 20 минут. Я Ирина Услова. Кто не спрятался, мы идем искать, находим и бомбим. Игра при активном участии российских НПЗ не прекращается ни на мгновение. Украинские дроны впечатлили нас и поразили один из крупнейших в России нефтеперерабатывающих заводов. Удар был нанесен по волгоградскому НПЗ. Сегодня, 31 января, был поражен волгоградский нефтеперерабатывающий завод. Об этом сообщил руководитель Центра дезинформации СНБО Андрей Коваленко. Этот НПЗ является одним из самых больших в Российской Федерации. Его проектная мощность переработки составляет около 14 миллионов тонн нефти в год, что делает его шестым по величине нефтеперерабатывающим предприятием в России. На заводе производят бензин, дизельное топливо, мазут и авиационное горючее. Да-да, звонили опять мы. Генштаб подтвердил поражение НПЗ в Волгограде. Подразделение сил беспилотных систем вооруженных сил Украины и Главного управления разведки Минобороны по вза взаимодействию с другими составляющими сил обороны в ночь на 31 января 2025 года нанесли поражение по ООО «Лукойл Волгоград нефтепереработка» Волгоградской области РФ, говорится в сообщении. По данным военных, этот НПЗ по проектной мощности входит в десятку крупнейших нефтеперерабатывающих заводов России и задействован в обеспечении оккупационной армии. Военные зафиксировали вспышки и взрывы в районе этого важнейшего для россиян завода. Результаты огневого поражения еще уточняются. Боевая работа по стратегической инфраструктуре, которая напрямую влияет на способности вооруженных сил РФ Продолжать боевые действия против Украины будет продолжаться, заверили в Генштабе. И мы, как всегда, и верим, и благодарим. В 6.16 министерство отбитых России сообщило, что за прошедшую ночь российское ПВО как будто бы уничтожило 49 украинских беспилотных летательных аппаратов. 25 беспилотников на территории Ростовской области, 8 на территории Волгоградской, 6 на территории Курской, 4 на территории Рославской области и по 2 над территориями Белгородской, Воронежской областей и Краснодарского края. Губернатор Волгоградской области Андрей Бочаров включил дурачка и всех попытался заверить в операции дрон обломок, сообщив, что это обломки одного из беспилотников вызвали на территории нефтеперерабатывающего завода пожар, который был оперативно как будто бы ликвидирован, но при этом пострадал один рабочий завода, его госпитализировали. В целом скрыть последствий не удалось, ведь Отрывочные сообщения о том, что украинские дроны атаковали НПЗ компании «Лукойл» Волгоград нефтепереработка, поступали в течение ночи из разных источников. Местные жители сообщали о нескольких взрывах в этом районе Волгограда на его южной окраине. Отключаем россиян от свифта, так сказать, как можем. Причем такие отправки российских НПЗ в нокдаун пробивают нам прямой путь к победе, анализирует участившиеся атаки по российским нефтяным заводам военный эксперт Роман Светан. Мы от свифта россиян отключить не можем, потому, потому что те, кто могут, делают вид только, что отключают. То есть вроде как подключали там сотни банков, основные платежи оставили. То есть россияне получают валюту за углеводородные материалы. Причем в больших количествах. Миллиарды, десятки миллиардов долларов заходят, и они неплохо чувствуют. Раз полумиллионную армию могут содержать, и тем более содержать не только денежным эквивалентом, а еще и средствами, то есть боеприпасами, техникой, и их еще и обеспечивать тем же топливом. Потому оптимальный вариант, раз мы не можем отключить от свифта, лучше отключить их от потребления и производства. То есть санкции Малюка Буданова в действии. Наши спецслужбы, но ну, это уже можно говорить о том, что начинают работать, подключились полностью Вооруженные силы Украины, воздушные силы Украины. То есть это уже начинается комплексная работа. Во-первых, комплексная работа по выполнению боевой задачи, а во-вторых, комплексная работа именно по уничтожению нефтеперерабатывающих заводов на грани срыва еще один жизненный, или точнее уже безжизненный цикл российской нефти. До нуля упал еще и транзит черного золота в порту Услуга. После атаки украинских беспилотников Россия, вероятно, прекратила транзит нефти через порт Услуга на Балтийском море, подтверждая заявление Украины это об успешном ударе беспилотников по насосной станции. Об этом пишет издание Bloomberg со ссылкой на источники. Осведомленный в этой сфере собеседник сообщил, что 29 января транзит нефти в Услуге упал до нуля однако не объяснил причину. Но она ясна. Данные о судоходстве, с которыми знакомилась агентство «Блумберг», свидетельствуют, что танкер вышел из порта рано в среду и после этого наблюдается разрыв в сигналах судна. Хотя, как пишет издание, бывают периоды, когда танкеры простаивают без загрузок топлива. Если подтвердится, что удары украинских беспилотников повредили питающую услугу трубопроводную систему, это может создать новую значительную угрозу для мирового нефтяного рынка, остановив поставки нефти из порта на длительный период. В прошлом году порт обрабатывал около 650 тысяч тысяч баррелей нефти в сутки или около 20% процентов от общего объема российских морских потоков, свидетельствуют данные, собранные агентством Блумберг. Накануне украинские СМИ со ссылками на источники в силах обороны сообщали, что дроны службы безопасности и сил специальных операций атаковали питающую услугу нефтеперекачивающую станцию Андреаполь. Отмечалось, что на станции повреждена фильтрационная насосная площадка, цистерны с присадками, произошел разлив нефтепродуктов и пожар. Ранее СМИ писали, что Рязанский НПЗ также остановил свою работу после двух атак дронов через день. Также сообщалось, что Новошахтинский НПЗ тоже уже ничего не перерабатывает. Нефтяная Отрасль РФ постепенно выбивается, говорит руководитель Центра противодействия и дезинформации Андрей Коваленко, так он реагирует на остановку потока нефти в порту Услуга. Напомню, что балтийские порты России, в частности Услуга, это 60% российского экспорта нефтепродуктов. Санкции против танкерного флота уже подкосили его работу, потому что там загружались танкеры для экспорта под санкционной нефти. Нефтяная отрасль России постепенно выбивается атакуем напалмом. Не врезались, а разбомбили. Украина разнесла нефтепровод «Дружба» новым дроном. Вполне возможно, что беспилотник сбросил бомбу на российский НПЗ, а не просто врезался в него. В ночь на четверг или поздно вечером среды беспилотники 14-го отдельного полка Украины атаковали насосную станцию нефтепровода «Дружба» вблизи российской белорусской границы в Брянской области. Вероятно, атаку совершил новый украинский беспилотник, узнало издание Forbes. «Дружба» является одним из крупнейших нефтепроводов в мире, играющим Ключевую роль в нефтяной промышленности России. В результате удара вспыхнул пожар, который зафиксировали спутники НАСА. Судя по огню, удар был точным, отметил эстонский аналитик World Translated. В течение последних двух лет украинские силы регулярно атаковали российские нефтяные объекты, используя беспилотники Камикадзе, которые взрывались при столкновении с целью. Однако на этот раз, по данным украинского телеграм-канала Николаевский Ванек, дроны не просто врезали станцию, а разбомбили Брянскую республику. Украина уже применяет модифицированные гражданские и спортивные самолеты для выполнения боевых миссий. Например, Аэропракт А-22 может нести 100-килограммовую бомбу. До сих пор эти дроны использовались в атаках, как ударные аппараты, но ситуация меняется. Способность сбрасывать бомбы дает беспилотникам существенное преимущество. Например, если А-22, загруженный взрывчаткой, может преодолеть лишь 640 километров в обратном направлении, то при выполнении миссии в один конец его дальность возрастает до 1300 километров. Именно Такие расстояния охватывают украинские атаки на нефтяные объекты России. Цель Брянской области располагалась всего в 40 километрах от границы с Украиной, поэтому выносливость беспилотников не была ключевым фактором. И дроны могли сбросить бомбы и вернуться себе на базу. Впрочем, сложность дистанционной посадки остается большой проблемой. Вероятно, операторы решили не рисковать и применили тактику двойного удара. Сначала сбросили бомбы, а затем направили беспилотники на повторный пролет для удара по объекту. Если украинские военные смогут наладить безопасное возвращение дронов после выполнения миссии, эти аппараты станут многоразовым оружием что позволит использовать их для атаки нескольких целей, а следовательно, значительно повысить эффективность ударов по российской нефтяной инфраструктуре. Но и это еще далеко не весь урожай наших ударов по территории врага. В результате высокоточного и скоординированного удара в городе Рыльск уничтожен командный пункт группировки войск «Курск», сообщил сегодня Генштаб ВСУ. Сегодня подразделение ракетных войск и артиллерия сил обороны Украины нанесли огневое поражение по командному пункту группировки войск Курск вооруженных сил РФ в городе Рыльск, пока еще Курская область. В результате высокоточного и скоординированного удара уничтожен пункт управления противника, говорится в сообщении. Эта операция является частью системной работы по уничтожению командных пунктов врага и лишению его возможности эффективно координировать быстрые действия, боевые и логистику. Операции по уничтожению командных пунктов противника будут продолжаться продолжаться до полного прекращения российской агрессии против Украины, добавили в Генштабе уничтожаем масштабно, и после колоссальных потерь вражинка бежит дальше, чем видит и русская, и северокорейская. Время непростых решений и жестов доброй воли теперь и у боевых тюбиков пухляша ина Все логично, они же приехали перебирать опыт, так вот Россия это и умеет. Работает в стиле «нас не догонят» и «давать деру прямо с поля боя». В ССО подтвердили уход бойцов КНДР на Курщине. Устали. Вероятно, понеся большие потери, войска Северной Кореи вынуждены были отойти, А ты налей отойди. В Курской области РФ около трех недель не отмечается присутствие в Северной Кореи. Говорит об этом полковник сил специальных операций ВСУ Александр Кондратенко в комментарии «Украинской правде». Ранее издание нью York Times сообщило, что войска КНДР исчезли с линии фронта в Курской области. Но северокорейцы могут вернуться после прохождения дополнительной подготовки или после того, как россияне придумают новые способы их размещения. Северная Корея направила свои лучшие войска на помощь РФ в войне против Украины, но после нескольких месяцев тяжелых потерь они были сняты с линии фронта. Как пишет The New York Times, со ссылкой на украинских и американских чиновников, солдаты КНДР не появлялись на фронте уже около двух недель. По информации главнокомандующего ВСУ Александра Сырского, всего за три месяца численность северокорейских войск сократилась вдвое. Украинские бойцы, сражавшиеся против северокорейцев, отзываются о них как о свирепых войнах. Однако дезорганизация в их рядах и несогласованность действий с российскими подразделениями быстро привели к росту потерь. По словам украинских чиновников и военнослужащих, с момента прибытия на поле боя северокорейские солдаты были предоставлены сами себе, наступая с небольшим количеством бронетехники и редко останавливаясь, чтобы перегруппироваться или отступить. В то же время американские чиновники заявляют, что решение об отводе северокорейских войск с линии фронта может быть непостоянным. Не исключено, что северокорейцы могут вернуться после прохождения дополнительной подготовки или после того, как русские придумают новые способы их размещения, чтобы избежать таких больших потерь. Скорее всего, у Ким Чен Ина есть свои мотивы для помощи России в Курске. По данным американских чиновников он надеется, что в будущем Путин отплатит ему за это, предоставив помощь в реализации ракетных программ для Северной Кореи и дипломатическую поддержку в ООН. Автор вечной песни «Ничего не знаю, ничего не скажу» Дмитрий Песков практически, надо же, не подтвердил, не опроверг, что кандеровцы в боях за Курщину уж более не представлены. Не пойми, что сказал в целом. Песков заявил, что, по крайней мере, по этой теме есть много рассуждений, в том числе искажающих действительность. Да Путин вообще забыл о Курской области как явлении, а о Трампе и то говорит куда чаще. Российский диктатор Путин практически перестал говорить о происходящем в Курской области РФ, где еще с августа 2024 года не прекращается операция сил обороны Украины. К такому выводу пришли в российском издании агентства, проанализировав выступления Путина, которые были опубликованы Кремлем и пропагандистским агентством ТАСС. Журналисты уточнили, что в своем анализе они учитывали только те заявления диктатора, в которых он упоминал военные действия в регионе, или говорил об их последствиях. Спустя полгода после начала операции ВСУ Курской области Путин практически перестал говорить о происходящем в регионе, констатировали в СМИ. В январе Путин один-единственный раз упомянул Курскую область в поздравлении к работникам прокуратуры. Такое почти тотальное игнорирование Курщины происходит на фоне замедления российских войск в регионе, отмечается в публикации. Правильно, если не говорить, не думать и косить на дурачка, гляди, само рассосется. Но, конечно же, нет. Тем временем партизаны АТЭШ разведали 144-ю мотострелковую дивизию ВСРФ возле Смоленска восстанавливают технику. Они базируются неподалеку от самого города. По данным АТЭШ, на территории зафиксировано расположение казарм, бронетехнику, самоходные артиллерийские установки и РСЗО. Вся техника находится на восстановлении. Известно, что это российское подразделение воюет на Донецком направлении. Дивизия славится, как и многие другие, высоким уровнем потерь среди личного состава во время мясных штурмов тернов и практикой пыток над своими отказниками. Наш агент собрал данные о технике, транспорте и размещении Личного состава всю информацию мы оперативно передали силам обороны украины прононсировали в атеш не говорит опылает а москва столб дыма затмил огромную площадь и виден был издалека в столице страны агрессора произошел мощный пожар в здании бывшего завода в пятницу 31 января на северо-западе Москвы загорелось двухэтажное здание на территории бывшего машиностроительного завода имени Чернышова, где сейчас находится нелегальный хостел. Над местом происшествия виднелся черный столб дыма. Огонь охватил площадь более 2000 квадратных метров, а к тушению привлекли целый пожарный поезд, в котором 150 тысяч тонн воды и 4 тонны пенообразователя. Сообщали об этом российские СМИ и пропагандистские помойки. По данным ШОТ, пожар начался почти в 6 часов утра в двухэтажном здании, расположенном на улице Сходнинский тупик. Огонь частично завалил кровлю и охватил до 2000 квадратных метров. На место инцидента выехали все экстренные службы. Были эвакуированы около, около полсотни человек. Пострадавших информация отсутствует. К полному тупику все движется у путинской России в целом, поэтому придется идти на уступки. Но без компромиссов не обойдется и с нашей стороны. Жесткая дипломатия и уступки. Государственный секретарь Шамарка Рубио повторил свою позицию о том, что российско-украинскую войну нужно завершать путем переговоров, в которых обе стороны должны чем-то уступать. Об этом он сказал в интервью вышедшему в четверг Мэггин Келли. Госсекретарь США также отметил, по мнению президента Трампа, это затяжной конфликт и его нужно заканчивать. В этом контексте Рубио подчеркнул, что следует вступать в переговоры, а в любых переговорах, по его словам, обе стороны должны чем-то уступать. Рубио выразил уверенность, что дальше следует приложить усилия жесткой дипломатии. Прежде всего, позвольте мне сказать, мы считаем, что сделал Путин было ужасным. Вторжение в другую страну, зверство, которое он совершил, он совершил ужасные вещи. Однако изначально существовала нечестность, заключавшаяся в том, что американская администрация каким-то образом заставила людей поверить, что Украина сможет победить Россию. Предыдущая администрация занималась финансированием затяжной тупиковой ситуации, которая приводила к большим страданиям. Это возвращает Украину на сто лет назад, ведь уничтожается энергетическая инфраструктура Украины, и многие украинцы выезжают и поселяются навсегда за границей. Это их будущее, и в этом отношении оно под угрозой. По мнению президента Трампа, это затяжной конфликт, и его нужно заканчивать сторонам следует вступать в переговоры, а в любых переговорах обе стороны должны чем-то уступать. Я уверен, что следует приложить усилия жесткой дипломатии, однако обе стороны в переговорах должны что-то дать, и это займет время. Трамп действует на уделение молниеносно и на опережение Путина, при этом руководствуясь рациональными предложениями и мотивами, в отличие от российского диктатора. Остается ли при таких раскладах место для компромиссов, мы спросили политтехнолога Тараса Загороднего. И вот, что он нам ответил. Трамп хочет поступить как рациональный человек, остановить все по линии разграничения и начинаем переговоры. Но Путин категорически против такого. Он хочет Запорожье, Херсон и Донецкую область. Хочет, чтобы с него сняли санкции. Хочет, чтобы захваченные территории называли российскими. Но Трамп этого не сделает. Поэтому остается очень мало места для компромиссов. Транды, которые задают американцы и особенно украинцы своими атаками, как раз увеличивают шансы выйти на границы 1991 года. Американцы будут принуждать россиян к переговорам. Тогда они поймут, какая Россия есть на самом деле. И могут ударить мощно. Потому что в отличие от предыдущей администрации, сейчас им конкретно звонят и говорят, не балуйтесь, если мы говорим нет, то нет. Из-под России выбивают основу, на которой она держится. Если Трамп выберет Путина с нос Путина, что он сейчас делает? Потому что, чтобы даже выйти на позицию, как назвал это Рубио, чтобы кто-то чем-то уступил, то это означает, что надо убрать Путина. Если они начнут убирать Путина, то его будет ждать сценарий Асада. Привет, тариф, прощай, Америка. Дональд Трамп предостерег БРИКС от попыток заменить доллар. Обещает стопроцентную пошлину. Президент США заверил, что любая страна, которая попытается это сделать с долларом, должна попрощаться с Америкой. Идея о том, что страны БРИКС пытаются отказаться от доллара, а США тем временем в стороне просто наблюдают себя, исчерпала такой расклад окончен. Мы собираемся требовать от этих очевидно враждебных стран обязательства не создавать новую валюту БРИКС, не поддерживать любую другую валюту на замену могущественного доллара США, иначе они столкнутся со стопроцентными тарифами, сказал президент США. Он добавил, что в случае создания новой валюты страны БРИКС Попрощаются с продажами в замечательную экономику США. Нет никаких шансов, что Брикс заменит доллар в международной торговле или где-либо еще. И любая страна, которая попытается это сделать, должна сказать привет тарифам и попрощаться с Америкой, заявил лидер Соединенных Штатов. Да Брикс вообще не обсуждает создание общей валюты. Идет речь просто о новых инвестиционных платформах. Оперативно дает заднюю Дмитрий Песков, комментируя угрозы Трампа вести пошлины за попытки создать альтернативу доллару. Здесь нужно, наверное, напомнить тоже слова нашего президента, которые для нас все-таки являются гораздо более важными и значимыми. Дело в том, что в БРИКС, в БРИКС не ведется речи о создании общей валюты. Не велось и не ведется. В БРИКС говорят о создании новых совместных инвестиционных платформ, которые позволят совместно осуществлять инвестиции в третьи страны, взаимные инвестиции и так далее. Вот о чем идет речь. По всей видимости, просто экспертам, наверное, нужно более, более подробно повестку дня БРИКС разъяснить господину Трампу. Испугался гаденыш, а ведь Трам действительно не шутит. Предупреждение БРИКС очередное тому подтверждение, говорит политтехнолог Михаил Шательман. Сегодня ночью он третий раз, кстати, третий раз повторил предложение БРИКСу. Если вы введете свою собственную валюту, пошлина будет 100% на все товары, которые производит БРИКС. Предложил, объяснил, объяснил. Вот предложение Трампа Путину, о котором я говорю, тоже не, не, не звучало там плана 150 пунктов. И вот знаете, у россиян, когда они выбрасывают какой-то свой фальшивый план, какие там подробности? Там же написано в этом плане, ну, псевдоплан, не настоящий, не настоящий, успокойтесь, все, план, да, Трампа, что якобы, значит, 9 мая Украина должна снять военное положение 9 мая 2025 года. То есть, прям вот вы представьте, как Трамп сидит так, а на день победы советской армии пусть значит, отменят военное положение. А в октябре провести местные парламентские еще президентские выборы. Ну, представьте себе Трампа, который вообще это заботит как-нибудь. Трамп, условно говоря, предложил то, что написано в его же посту. Останавливаем войну сейчас, точка, прекращение огня это называется. Все, да? Сисфайр. Вот сейчас прекращение огня. Все остальное потом. Детали он всяко никакие не расписывал. Вот, вот, такой, вот такой был звонок-то, собственно. Все очень просто. Не было там больше никаких деталей, конечно же. Сколько территорий занял, столько и твое. Новое программное интервью приближенного к кремлю деятеля вновь фиксирует условия РФ об их переговорах. На фоне ожидаемого разговора между Дональдом Трампом и Владимиром Путиным и возможных будущих переговоров об Украине российская пропаганда выпустила новое программное интервью приближенного к кремлю чиновника, деятеля клуба Валдай. Федора Лукьянова, которая еще раз подтверждает маразм Москвы, только крепчает. Кремль хочет не больше, ни меньше фактической капитуляции Украины. Об этом идет речь в новом отчете Института изучения войны. ЕСВИ не готов оценивать или утверждать, что Лукьянов имеет приближенную или личную информацию относительно соображений или намерений Путина на будущих мирных переговорах. Однако его заявления в этом интервью в целом согласуются с заявлениями Путина и других официальных лиц Кремля относительно переговорных позиций России, подчеркивают американские аналитики. Тем более, что дискуссионный клуб «Валдай» — это форум, на котором чиновники Кремля, российские ученые, а также иностранные гости обсуждают в том числе международные вопросы. Давно стал полезным инструментом Москвы в многолетних попытках Кремля влиять на политику Запада пользу России. В целом, ЕСВИ видит в интервью Лукьянова попытку Москвы приглушить внутренние предположения в РФ о возможности заключения мирного соглашения в ближайшем будущем, а также отмечает актуальность заявлений Лукьянова при рассмотрении возможных переговорных позиций России с Украиной и США. Среди ключевых тезисов этого интервью, которые могут свидетельствовать о позиции Кремля на переговорах, аналитики СВИ выделяют следующее заявление, что главное, по версии Лукьянова, да, для будущих мирных переговоров об Украине, это, як как бы не территория, а устранение вот тех первопричин войны. Их Лукьянов определил, конечно же, куда же без вражеского НАТО, как расширение НАТО в восточную Европу в 90-х годах еще ха, вспомнила бабка, как девкой была. И в начале 2000-х годов тоже не подходит это все России. Что в вопросе оккупированных территорий Украины? РФ де факто не намерен идти на компромиссы в будущих мирных переговорах с территориями. Как раз все понятно, сколько заняло, столько и твое, заявил Лукьянов. Как добавляют аналитики СВИ, эта позиция явно свидетельствует о том, что Кремль в Вероятно, имеет в виду, что любые будущие мирные переговоры с Трампом должны начаться с признания Соединенными Штатами территориальных претензий России в отношении Украины. Эта позиция может предусматривать и территории, которые Россия пока еще не оккупирует, прежде чем она будет готова начать фактические переговоры, которые должны сосредоточиться на том, что Лукьянов назвал якобы его теми первопричинами войны, трактуют его слова специалисты СВИ. Чего же Россия требует в первую очередь? По версии Лукьянова, это изменение ландшафта безопасности в Восточной Европе. Сложно это будет, считает Лукьянов, поскольку требует отказа от целого ряда положений, на которых основано существование и функционирование НАТО. Сейчас это кажется невозможным и нерешаемым. Что Россия, возможно, также будет стремиться обсудить возможность уменьшения уровня военного присутствия НАТО, вероятно, вдоль ее границ. При этом Лукьянов заявил, что не считает такие договоренности вероятными также. Итак, заявление Лукьянова является еще одним свидетельством того, что Кремль настаивает на навязывании своей воли и интересов безопасности как Соединенным Штатам, так и Европе, и не заинтересован в компромиссах на пути к достижению этой цели. Чиновники Кремля и ранее неоднократно намекали на устранение так называемых коренных причин войны в Украине. 10 января 2025 года Financial Times сообщила со ссылкой на бывшего высокопоставленного чиновника Кремля и другой осведомленный источник, что Путин сохранит свои довоенные требования о запрете вступления Украины в НАТО на любых будущих переговорах и надеется заставить альянс отозвать свои силы из стран Восточной Европы. Заявление Лукьянова позволяет предположить, что Москва считает Трампа и его администрацию более слабой и более склонной к запугиванию демонстрации силы Кремля, чем прежняя администрация Байдена. Лукьянов предположил, что Трамп хочет сбросить все дальнейшие проблемы по Украине на европейцев и не уважает ни европейские государства, ни НАТО в целом. Лукьянов также утверждал, что Трамп якобы может поступиться основополагающими принципами НАТО, чтобы удовлетворить требования Путина о выходе НАТО из Восточной Европы. Он также шире предположил, что Трамп откажется от Украины и НАТО и уважает только тех, кто демонстрирует стойкость. Кроме того, Лукьянов призвал Кремль быть готовым к достаточно жесткому разговору, в частности с элементами даже блефа, и ни в коем случае не прогибаться в переговорах с США. Поэтому интервью Лукьянова поддерживает текущую усилия Кремля, направленные на то, чтобы заставить Трампа потакать требованиям Путина, которые означали бы полную капитуляцию Украины и ослабление НАТО. Оно также играет на пользу личным усилиям Путина позиционировать себя как якобы равного Трампу на международной арене. России надо помалкивать, да соглашаться на то, что предлагает Трамп, ведь она давно уже не в сильной позиции. А все эти пустые угрозы и ультиматумы вчерашний день, рассуждает политтехнолог Абаз Галямов сегодня. Ну, атмосфера такая очень сложная. Да? То есть есть факторы личностные, повторюсь, которые способствуют созданию более такой дружественной атмосферы, а есть институциональные факторы, которые портят атмосферу. Да? А Путин, конечно, как человек, выступающий с заведомо более слабой стороны, ну, то есть его экономика трещит по швам, его значит, армия там увязла и гибнет, несет огромные потери. У него политическая ситуация, все, все хуже. Трамп на подъеме, он только пришел, он несет ответственность за любые проблемы, которые есть в Америке, понимаете? А Путин уже 25 лет у власти, на нем эти все проблемы тяжелым грузом висят, он уже давно не тефлоновый. Понимаете? И, ну, то есть Россия, в принципе, вот пока сейчас движется в направлении революции. Я не говорю, что революция завтра случится, да, но если будет продолжаться вот так, то в конце концов, рано или поздно она случится. Поэтому, поэтому я и говорю, что Путин, ну, подходит к этим переговорам, значит, в заведомо более слабых позиций, чем Трамп. Да, Путин увяз в Украине. И... И вот он поэтому заинтересован в этой теплой атмосфере, да, и поэтому, конечно, каким-то образом там помочь Америке вот с этой ситуацией было бы хорошо. Но значит, ну, а это так сказать вот, ну, общее рассуждение и к, и к делу не пришьешь. А что конкретно-то Россия может предложить, может сделать в этой ситуации, я не знаю. Мне кажется, ничего и мне так кажется, в МИЧ Чехии в то же время предупредили о переговорной ловушке Путина. Чтобы не попасть в липкие сети российского диктатора, Кремль необходимо заставить принять Зеленского как президента суверенной нации. Это должно быть одним из условий возможных переговоров между странами, убежден министр иностранных дел Чехии Ян Липавский. Мы должны заставить Путина принять Зеленского для переговоров и как президента суверенной нации. Это должно быть одним из наших условий для переговоров, Путин, его министр иностранных дел Лавров и некоторые пропагандисты говорят, что они не хотят вести переговоры с Украиной. Они разговаривают с канцлером Германии Олафом Шольцем или американским президентом, но не с украинцами. Россия желает, чтобы Запад поверил в то, что украинские власти якобы не способны вести переговоры, в связи с чем важно не попасть в эту ловушку. Мы живем постоянно, попадая в ловушки. Никто не может избежать западни. Главное понять, попался ты или нет. Если ты в ловушке и не осознал, это тебе конец. Чарльз Буковский, Ирина Узлова. Конец нашей программы сегодня, но продолжим мы, конечно же, в понедельник. Поэтому, друзья, приходите к нам обязательно вновь. А пока подпишитесь, пожалуйста, на YouTube 24-го, поставьте свои лайки, комментарии. Оставляйте всегда приятно с вами пообщаться всеми и каждым. Берегите себя, верьте в вооруженные силы Украины. Увидимся и победим.